Сделал журналист, уважаемые Тайран, начинаем традиционную матча пресс-конференцию и по традиции предоставляю первое слово команде гостей. Виктор Николаевич, будьте любезны, Ваши комментарии по сегодняшней встрече и по итогу двух поединков в целом. Значит, в сегодняшней встрече у нас, по большому счету, игра не получилась. Соперник сегодня больше хотел выиграть, чем мы. К сожалению, как мы, ребята, и настраивали, что вторая игра будет тяжелее. Но они не поняли. Особенно значит, первый период, когда у нас было возможности забить, мы играли в большинстве в этом периоде достаточное количество времени. К сожалению, не забили. Очень удачно сыграла ваш рота Ну, к сожалению, конец игры был смазан Грубостью, ребят, с обоих сторон я так не скажу, что там виноват кто-то одна из команд. Я думаю, что тут повлияла некоторая растерянность судейской, судейской бригады. Вот. У нас травму получил игрок еще, еще даже в первом периоде получил. К сожалению, вот не оказалось скорой помощи именно в тот момент, когда, потому что наш врач констатировал, констатировал сотрясение, сотрясение игрока нашей команды. Вот. Но, к сожалению, не было, еще раз повторюсь, скорой помощи. Вот это немножко удручающее обстоятельство. Я думаю, вопрос к организаторам больше. А по итогам двух игр, я считаю, что команды равны. Вот, в первой игре удачнее сыграли мы. Там вратарь э -э, э -э, со стороны хозяев поля немножко неудачно сыграл. И мы были завязаны на игру. Вот, ну, удачный момент там был, две шайбочки добил наш игрок, который выделялся по этим двум играм. Ну что, пополам, я считаю, что это и только закономерно. Виктор Николаевич, спасибо, Дмитрий Иванович, вам слово, пожалуйста. Краткий комментарии по сегодняшней встрече и по тому, что Ну да, если говорить о тренером, тренер, мы согласен, что сегодня больше, наверное, была такая психологическая вот именно борьба двух команд, двух команд. Какая бы команда лучше была настроена, такая должна была выиграть сегодня. Нам уже как бы отступать некуда было. Вчера проиграли вот игру, хотя вели проигрывая, сравняли вышли вперед, но в третий, третий период проиграли. А, сегодня совершенно другой настрой, совершенно, но команда по-другому уже вот именно была настроена с огромным желанием, хотя не играли не играли часть ведущих игроков, пришлось немножко перекраивать состав. А, дебютировал у нас, если видели, в команде вратарь Орчик Филипп и сегодня сыграл достойно. Ну да, первый период был такой. Для нас, скажем так, да, очень много сыграли, много удалений, ненужных удалений, но не пропустили. И вот ребята как-то вот так воспряли духом мы еще больше поверили в себя. И второй, третий период реализовали те моменты, которые у нас были, скажем так, которые воплотили в голы. Но если говорить в общем, то во вчерашней игре игра была совершенно равная хороший соперник. И то, что сейчас внизу турнира это близ, это, наверное, я так считаю, временное такое, такое, состояние, что он будет, будет команда подниматься, будет увереннее играть, когда будет, наверное, у себя дома, потому что выезд длинно тяжело. А если по общим играм, то да, вчера достойнее были победы гости, сегодня считаем. Спасибо, Мирам. пожалуйста, Gal kas norėtų man paklausti, tiesiog aš tada jau bandysiu versti. Tu, Kuriam? Nu, Apie su Baltiko, su kur iš pradžių. Matroslė trenėro balsa. Vakar sakė, kad komandai kaip ir lyderio nebuvo, kad tokio užlygų, kuris užvestų žaidimą. Kaip šiandieninis ar mūtinis? Kaip vidina po įtogų vakar ašnymo, štavo nebuvo lyderio komandai. Štavo manštis, kad prie šiandieninių žaidimų. Но вчера, если не был лидер, вообще полностью команда была так, как Лёкла, так сыграла. Потому что, наверное, тот фактор, что команда находится внизу турнира таблицы. Вы знаете, что такое молодежная команда, это психология очень много решает. Не настроили себя, и потом по ходу игры очень трудно переломить. И вот полностью вся команда не была так заряжена вот именно на победу. И не было готова, скажем, к такой игре соперника. То есть сегодня, я хочу сказать, сыграл неплохо очень наших лидеров, хотя там отсутствовал э, с левого фланга тоже э, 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 Кучера. Да, э, Заменила его другим игроком, но очень здорово сыграл вот сегодня Илья, скажем так. Кет-трик его, закономерен, он очень хотел, вот, один из лидеров, которого он был сегодня, наверное, но ну, и хотел его отметить, конечно, уверенную игру вратаря. Это был его дебют, но сыграл сегодня прилично, достойно и много выручил нас. Спасибо, пожалуйста, еще вопросы. Сусидара из Пудис Авианкан. Катисей Ляйче, гонительный груб, и Сирушей, Куряс Пражангас, Кур, профессионал Ригу или кто и Рубауджи. Такой вопрос, конечно, как это судьи разрешают так грубо играть? Грубость на, на хоккейном поле. Как вы прокомментируете это? Может быть, судья скучал, не будет я уже сказал после но вы видели сами, что я там понимаю, что обе, обе команды там э, погорячились, ребят, но тем не менее, когда игрок там лежит бьет соперника и бьет клюшку в голову сзади, это, это никакие ворота. То есть, и когда судья подъезжает, и вы спросили, как он прокомментировал этот эпизод, он говорит 2 плюс 2, 2 плюс 2, 2, плюс 2" но это за такие за удар в голову, конечно, удаляет дископиться. Пожалуйста, еще а раз. Спасибо, спасибо тренерам. Спасибо огромное. Спасибо, что.